Да, потом пошел туда за ангульским мост. Ну, мы все малолетки там прыгаем. Мы стояли непосредственно на ангульском да. мосту, возле да. перил. Да. Да. А... да, было такое. Ну все же там пацаны прыгают, елки, палки. Но ну, это минутное дело. Ну вы сколько вам лет, скажите? 29-30. А сколько вы выпили сегодня? Помните? Бутылку пива всего лишь напросто. Например, того, э, мог ли кто-либо видеть, либо слышать. Находясь на охране общественного порядка, сегодня получили сигнал о том, что по 102, о том, что на вызове узкого моста мужчина, перелезший за ограждение, пытается спрыгнуть с моста. При по вашему на адресу, обратили внимание, что находится человек за ограждением моста и пытается спрыгнуть. Вытащили его с моста. Мужчина находился в на состоянии. О том, что спросили, почему он хочет спрыгнуть с моста, он ответил, что надоело ему жить. Данного гражданина мы посадили в служебный автомобиль и доставили в центральный аэроотдел для дальнейшего разбирательства.